Всем привет! Ребята, снимаю видео для таких людей, которые говорят, что нету денег. Вот многие, наверное, имеют такую пагубную привычку, как курение. Вот, например, за год, если вы курите по пачке в день, ну, я взяла 150 рублей пачка стоит. Вы представляете, сколько вы превращаете денег в дым? Вот перемножьте, и получится у вас 54 750 рублей. Представляете, какие деньги? А теперь то, что у вас получилось за 1 год, да, умножьте на 10 лет. Представляете, получается 500 000, даже больше. Как вам? А если вы курите 20 лет, вы представляете, да? Получается уже 1 000 000 с лишним. Как вам такие деньги? А если бы вы эти деньги не откладывали на нужды себя, а ложили хотя бы под проценты куда-то, вы бы получили очень хорошую выгоду. Задумайтесь.